жизни рядышком в офисе у нас, да, и, и встретимся, да, видимся раз в две недели. Ну потому э что люди разрывают, мы с твоими людьми едины, и постоянно есть какие-то то съемки, то встречи, то э, мелочные какие-то там вопросы, да, семейные и так далее. И да, темп такой взяли, держим. Э -э, я был э -э, как ты тоже в но я был в порт проводил э -э, тоже бизнес там э -э, мероприятия, форум, да форум э, инвесторов. А как тебе, ты был на бизнес-форуме? Как вообще у тебя впечатления, Ведь Поделись, пожалуйста. Интересно, конечно же, встреча с людьми, новые эмоции, знаете, какой-то подъем на день два вот. Так, осторожно. Хотя я эти же бизнес-форумы проходил в детстве очень много и сам могу кого хотите научить. Но для общей картинки, для каких-то знакомств, обмена мнениями, почему нет. Мы в новой стране и новая жизнь, и надо, естественно, где-то что-то вот немножко подставиться. Под получать эти эмоции, знакомиться с людьми. Как это так? Все а, равно. Спасибо, Вит, спасибо. Да. Вот для себя, что да. интересно, я подчеркнул. Да, конечно. Ну вот э, с Чичварьким два слова, с Носовым два слова, э, с Максимом Гайковским пообщался. Он, кстати, франшизу продает, если кому интересно, бизнес-форумы по миру. Э, интересный парень. Значит, ну, такие люди вот интересные, э, интересные интересны для общего этого. Да. Даже очень зашло. Ну отлично, да. Спасибо. Спасибо, Вить. Спасибо. Да, так...